Часть третья. В Петербурге ассамблея. В Петербурге, славном граде, праздник ныне, Новый год. Собрался на ассамблею важный да честной народ, разлюбезные дворяне, да бояры пузаны, иноземцы, немки, бляди, да купчишки-ловкачи, шкипера, негацианты, девки, бабы молодые, коим не дают проходу офицеры-бледуны. На столах заедки всякие и напитки всех мастей, музыка гремит шальная, пары пляшут веселей, прыгают вовсю по кругу, кавалеры тащут дам, кто-то ножки подставляет, кто-то ёбнул по мордам. От духов заморских всяких вонь стоит, аж нос свело. Запердись ты сколько хочешь, не почувствует никто. Вот труба звенит сигналом, то царь Петр прикатил со своей Екатериной, весь народец заблажил, ну а больше всех ликует и кричит: «Виват! Виват! Государевый любимец, князь светлейший, казнократ!» Это он всем палки ставить, неугодных скрутить в раз, и негласно Русью правит. Хуй моржовый, пидорас. Царь с морозу чарку выпил, да заторнул крендельком, сел за шахматы сначала, набил трубку табаком. Курят тут и там, и сбоку, дым такой, что всем пиздец. Табачищем провоняли губернаторский дворец. Кавалеры, офицеры баб поближе привлекли, в титьки под юбки лезут, а попробуй запрети. Дамы и девки раскраснелись, для приличия визжат, мужиков под пах толкая чувствуют, хуи стоят. Тут и наш герой Ванюша с Машей, лапушкой своей, оба счастливые, румяные, видно, где-то уж вдолуше ей. Машин батя тоже оттуда, Троекуров дворянин. Вся родня ее не в духе, хмурятся все как один. От того, что с девкой ихней рядом худород сидит. Женишка-то можно было и повыгодней найти. Но ничто ж не поделать, государь их обручил. Ванька был герой Полтавы, Елдакова царь любил. Ванечка был рад безмерно на любовь свою глядеть, на глаза ее, на губки, в декольте со стоном зрит. Вдруг деваха бледной стала, опустила глазки вниз, раскраснелась, распотелась, поскучнела как-то вмиг. Что такое? Эко-напасть. Кто это девицу смутил? Ваня удивленно хмыкнул и округ себя озрил. То был Карло препротивный, весь в прыщах и нос сопливый, мужичок малой, сам с перст, а хуила с 10 верст. Ванька сразу заприметил, куда Карло взор наметил, на кого свою мортиру боевую расчехлил, на его красу, на Машу глаз развратной положил, под столом урод треклятый свой хуило надрочил. И, кряхтя, смеясь визгливо, сей уродец злоебливый уж вот-вот девицу схватить и под стол уволокет, а уж там красе девичий, вид бог, конец придет. Ванька спешно изловчился, поднял ногу под столом и со всей натуги ёбнул Карле в яйца башмаком. Тот соплями захлебнулся, трахнулся башкой о стол, потянул за скатерть, падла, закусю, пиздец пришел. Завизжал по поросячьи, завертелся, как волчок, по разбитым мискам, чашкам свой хуило поволок. Царь, сие увидя блядство в неприкрытости своей, мутюкнулся, приподнялся, почесав промеж мудей, молвил гласом преспокойным: «Во ужрался, сраный краб! Заебал урод поганый, хоть бы постеснялся баб!» В раз сгробастав за шкирятник карлика с его хуем, выкинул он их в окошко, трахнув в жопу сапогом, молвил: «Так со всеми будет, кто плезиру вопреки, не имея дозволения, будете обнажать хуи. Будь ты карлик, аль боярин, иноземец, аль купец,
Коль дошел до самоуправства, приговор один – пиздец. Этот инцидент улажен, танцы снова начались. Все кругом, бля, пьют, гуляют, во веселье заебись. В Петербурге ассамблея, праздник славный, удалой. Ты попасть туда желаешь? Не хочешь? Ну хуй с тобой. Боярышня, боярышня, ну что ты хочешь, не скажи. Боярышня, боярышня, крепчей подол держи. Драгунушки, сударики, на службе государевой, наточим мы как клинки востро, наточим мы как востро. Боярышня, боярышня, ну что ты хочешь, не скажи. Боярышня, боярышня, крепчей подол держи. Боярышня, боярышня, ну что ты хочешь, не скажи. Боярышня, боярышня, крепчей подол держи.